Что Вот так все. Угу. Да, готов. Готов, да? Виктор Федоров, ситуация в стране критическая. Что вы можете сказать по этому поводу? Дайте, пожалуйста, вашу оценку происходящим событиям я абсолютно уверен в том, что это такой пример, который увидела наша страна и весь мир, пример государственного переворота. Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития. Мы приняли два закона об амнистии. Мы делали те шаги, которые бы стабилизировали ситуацию, политическую ситуацию в стране. Но произошло так, как произошло. Я приехал в Харьков вчера поздно вечером. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи. Все время шли сигналы о преследовании людей. Я пытаюсь защищать тех людей, которых сегодня бандиты преследуют преследуют в местах их проживания, в местах работы, на дорогах. Вот я делаю все, чтобы не допустить дальнейших кровопролитий уже близких мне людей. Федорович, вы меня, меня все время пугают ультиматумы. Я никуда не собираюсь уезжать в страны. Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент. Мне давали гарантии все международные посредники, с которыми я работал, что они дают гарантии безопасности. Я посмотрю, как они будут выполнять эту... А все, что сегодня происходит, в большей степени, в большей степени, это, конечно, и вандализм, и бандитизм, и государственный переворот. Это моя оценка, я в этом глубоко убежден. Что я буду дальше делать? Я буду делать все, чтобы защитить свою страну, от раскола, я буду делать все, чтобы остановить кровопролитие. Я еще не знаю, как я это буду делать. Я уже сегодня много встречался с людьми, советовался, у меня была такая возможность. Я дальше поеду по юго-востоку страны, который пока еще менее опасный или более безопасный. Я Буду продолжать ездить, встречаться с людьми. Во-первых, я хочу найти ответ, что мы будем дальше делать в нашей стране, по какому мы пойдем пути. И, конечно, та паника, которая сегодня охватила, я скажу, нормальных людей и на Западе, и на Востоке, и в центре. Я видел, что делается в Киеве. По моей машине стреляли но у меня нет страха меня охватывает горе за нашу страну я чувствую ответственность и что, будем, что мы будем дальше делать я буду каждый день об этом публично говорить каждый день. Вы остаетесь на территории Украины. Я остаюсь на территории Украины. А... Я буду призывать всех международных наблюдателей, всех посредников, которые участвовали в этом политическом конфликте, чтобы они остановили бандитов. Это не оппозиция, это бандиты. Все, что происходит в парламенте, на выходе из парламента депутатов бьют, забрасывают камнями, запугивают. Решения, которые они сейчас принимают, они все противозаконные. И они должны об этом слышать, слышать от меня. Я ничего подписывать не буду с бандитами, которые сегодня терроризируют всю страну, украинский народ. Позорят Украину. Вы подписали все условия, которые были предоставлены оппозицией. Вы выполнили то, что обещали относительно требований оппозиции. Майдан не расходится. Что делать в этой ситуации? Как быть? Я все сказал. Я буду искать пути. Я посмотрю на реак реакцию международного сообщества. Я посмотрю, как они могут выполнять тоже свои обязательства. Вы уже общались с представителями Евросоюза? Они говорили. Работает том, что... министр иностранных дел. Он пока еще легитимный, Кажара Леонид Александрович. Вчера он мне докладывал о том, что он разговаривал с европейцами с министром иностранных дел Польши. Вчера вечером он звонил в Соединенные Штаты. Вчера я имел разговор с президентом России Путиным, который мне сказал о том, что он разговаривал с президентом Соединенных Штатов Обамы. И я надеюсь, что я вот все эти дни тоже буду вести эти переговоры. Спикер Верховной Рады Рыбак подал в отставку. Что вы можете сказать по этому поводу? Его избили.